Добрый день. В эфире национальной телекомпании Украины спецпроект «Единая страна». Крымский референдум – топ-тема не только украинских СМИ. Сегодня внимание всего мира приковано к событиям на украинском полуострове. Как реагируют на происходящее события сами крымчане, жители других регионов Украины, военные, дипломаты, мировая общественность? Об этом начинаем говорить с нашим первым гостем. Это народный депутат Украины Олег Ляшко. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, в 8 утра в Крыму начался так называемый референдум относительно статуса автономной республики Крым. Жителям полуострова предлагают ответить на два вопроса. Первый. Хотят ли они, чтобы Крым стал субъектом Российской Федерации, или же они за возвращение Конституции Республики Крым 1992 года? Отмечу, что и первый, и второй вариант не предполагает сохранение нынешнего статуса автономной республики Крым. То есть, по большому счету, результат понятен. В связи с этим у меня вопрос к нашему гостю. Скажите, Олег, как реагировать на происходящее гражданам полуострова Крым и Украины вообще? Что касается граждан Украины, которые проживают на Крымском полуострове, я думаю, что наши граждане должны реагировать однозначно. Это полный бойкот так называемого референдума. На самом деле это не референдум, а это ну, беспредел, которым руководят криминальные элементы. Гоблин. Это кличка для наших зрителей, кто не знает, кличка Аксенова, который себя называет премьер-министром Крыма. Этот премьер-министр Крыма в 90-е сбитой бегал по крымских базарах. Сегодня он, его руками Россия, руками бандитов, руками уголовных элементов, как Константинов, Аксенов, они занимаются аннексией украинской территории. Отвечать на вопрос, который сегодня стоит перед гражданами Украины в Крыму, ответ один. Это саботаж беспредела, неучастие в референдуме, это верность народу Украины военные, которые демонстрируют это единство Украины. Вот наш ответ сепаратистам. Я абсолютно уверен, что те, кто сегодня производят вот эти незаконные действия, они будут отвечать и Константинов, и Аксенов, и других сепаратистов. Их место в тюрьме. И они там будут в ближайшее время. Граждан України, я призиваю, які сохраня... проживають на території Криму, нашого українського Криму, вірити в собственні сили, і Крим є і буде українським в составі території України. То, що робить Росія, я хотів би навіть гіпотетично представити, як как би бы Росія відносилася крон Росії, які которые... Чечні. Дагестана, Татарстана, Дальнього Востока, Курил, которые б хотіли провести референдум о самоопределенні, як вчора, коли Росія заблокувала прийняття в ООН резолюції о цілості України, представитель Росії при Совбезі Чуркін сказав, що мол, ми голосували проти, тому що народ Криму имеет право на самоопределення. Почему ж Росія не дала можливості определитися Чечні другим народом? Почему ніхто сотнями тисяч убиває? когда эти люди говорят, что хотят самоопределиться. То есть Россия сегодня открыла ящик Пандоры. То, что делает сегодня Россия, это ее самогубство, то есть самоубийство. Потому что они не видят Путин и тех, кто сегодня кухло водят в Кремле, они не видят, не видят, дали своего носа. Потому что если сегодня они делают, позволяют себе делать абсолютно незаконные вещи по отношению к Украине, к Крыму, завтра другие страны захотят сделать так по отношению к России. Олег, ну в таком случае, чем объяснить тогда запоздалое, несколько, на взгляд уже многих экспертов, политуда и людей в стране запоздалое решение Верховного Совета относительно Крыма, это признание нелегитимным референдума Верховного Совета Крыма и отмена декларации независимости Крыма? Да, я тоже считаю, что украинская центральная власть должна действовать более решительной, более четко и более вовремя. Проблема одна: центральная власть слабая. И этим пользуются э, сепаратисты в Крыму, на э, востоке Украины. Но дело в том, что кроме сепаратистов, которые там есть в очень небольшом количестве на востоке Украины, поскольку моя мама с Луганщины, например, родом, я там вырос и я знаю ситуацию, там 90% жителей востока Украины не за единую и неделимую Украину. Но на самом деле там еще работают диверсанты, то есть российские спецгруппы, агенты ФСБ, ГРУ, других спецслужб, которые за деньги нанимают местных сепаратистов и которые создают видимость картинки о том, что что якобы все жители Восточной Украины за э, воссоединение с Россией, за введение войск российских и так далее. Поэтому я считаю, что украинская власть должна действовать намного решительнее. Сепаратисты это как террористы. То есть ни, никаких уговоров, никаких разговоров, никаких приговоров и сепаратистам и быть не должно. Э, разговор короткий. Сепаратист должен сидеть в тюрьме, должен сидеть на скамье подсудимых, потому что мы уважаем политические взгляды людей, если не другие. Мы уважаем право людей на собственное мнение, но когда речь, речь идет о территориальной целостности, о независимости страны, о объединении страны, здесь все, кто против территориальной целостности, это враг Украины и с врагами в разговорках на фронте. Олег, но тем не менее там остаются сейчас в непонятном состоянии военные наши граждане. Наши военные почему наши Они в непонятном военные. состоянии? Ну, потому что четких приказов, как мы видим мы слышим, не поступает. На самом деле, наши военные, они находятся в совершенно понятном состоянии. Это герои, которые сохраняют верность присяге, да. которые демонстрируют образцы мужества, героизма, выдержки и честь и хвала. То, что им не поступает приказ стрелять, возможно, в этой ситуации это и правильное решение. Возможно, Россия и ждет, чтобы мы начали первыми стрелять, для того, чтобы начать більш активне агресивні дії. Я думаю, що зараз найголовніше це видержка, но хочеш миру, готовий сквоєне. Должна бути полна мобілізація. Должна бути е-е э, вища бойова готовність збройних сил України. Ми повинні наглухо закрити кордони з Росії, оскільки це сьогодні дряво сито. Дозвони були ще раніше, можливо. Звичайно. Я говорю те, що ми повинні були взяти вчора, не сьогодні, а вчора місяць назад. Ліза. Я вам без любых из полов скажу, они сегодня вечером гласят, что 90% там пришло и 120% проголосовало за воссоединение с Россией. Ничего удивительного в этом не будет, потому что, во-первых, то, что происходит, как я уже сказал, это беспредел. Во-вторых, нет списков избирателей. Они их пишут, даже граждан России с российскими паспортами, они им выдают бюллетени для голосования. И по-третье, этот референдум происходит под контролем военных и казаков, которые под наїжджали в наш Крим, з Кубані і ще откуда-то, Я, кстати говоря, э, за то, щоб у нас зберігалася архітектура Європи, яка була встановлена після Другої світової війни, по результатам Ялтинської конференції, Тегеранської і так далі. Но якщо Росія говорить, що Крим їхній, тоді ми з повним правом ми маємо право піднімати питання о те, щоб Кубань вернули нашій Україні. наша э, в, в, в границах України Белгород, Курск. Кубань и так дальше. Олег, и, право мы, мы имеем, и Мы, а и мы будем не просто думаю... понимать это право, мы будем его реализовывать всеми возможными способами. Если Россия считает возможным нарушать нашу территориальную целостность, почему другие это не могут делать? Кстати, к сведению, крымчан, если нас, возможно, видят и, возможно, еще не пошли голосовать или думают, как голосовать, уважаемые друзья, крымчане, вот вы, чтобы вы четко понимали, 80% Крым получает все с Украины, с материала. рекової частині: воду, газ, електроенергію и так дальше. Если хотите посмотреть будущее Крыма в составе России, посмотрите Осетию, посмотрите Абхазию, посмотрите Дру... Приднестровье, которые на штаках российских солдат сегодня живут. Кроме того, вот всем крымчанам выдадут российские паспорты. Там будет написано місце проживання Крим. Ни один житель Крыма с российским паспортом не сможет никуда заехать в Европу. Нигде в мире с этим паспортом вас не пропустят. Это как волчий билет, который вам выдаст российская власть. Российский паспорт. Дальше. Крымчане, которые совершают уголовные преступления, а, как говорят, от тюрьмы и сумы не зарекайся. Вы думаете, вы в Крыму будете сидеть в тюрьме? Нет, в Магадане, на Колыме. Дальше. Крымчане, которые говорят, что хотят служить российской армии. Вы думаете, вы в Крыму будете служить? Нет. В Чечне будете служить, в других горячих точках. И гробы потом не удивляйтесь, если будете получать. Не дай бог, конечно, чтобы какое-то горе пришло в крымскую семью. Не имеет значения, какие у вас политические взгляды. Дай бог, чтобы все жили и были здоровы. Поэтому, когда принимаете решение, как голосовать, вы, во-первых, думайте, о будущем. А будущее Крыма только в составе Украины. Это, безусловно, никто в мире не признает этот референдум. Как будет происходить ситуация? Будет вот противостояние. И в итоге мы все равно вернем Крым в состав Украины. Олег. Что нужно сегодня делать Украине? Мы должны защищаться. Почему ми зараз проигрываем? Ми проигрываем в информационном інформаційному просторі. Ми в других плоскостях. Поэтому нужно действовать, когда речь ідет о защите суверенитета, территориальной целостности страны, нужно действовать очень жорстко. Ми знаходимося в условиях военного времени. Против нас війна йде. У нас аннексирована часть территории. И здесь по небразцам заниматься миротворчеством, это совершенно неправильно. Должны быть, значит, сегодня российские каналы, это Гидпром, это вражеская пропаганда, они должны быть прекращено вещание в Украине. Дальше, вражеские все организации, которые действуют в Украине, должны быть запрещены, хотя бы на время военных действий, которые против нас сегодня э, осуществляет Россия. Должна быть стопроцентная мобилизация всего военно населения страны. Надо выдать людям оружие для того, чтобы мы имели возможность обороняться. Если нога оккупанта ступит на землю Украины, дальше Крыма, должен быть жесткий военный отпор. В Одессе, в Херсоне, на восходе Луганск, Донецк и так далее. Потому что если мы будем потакать агрессору, этот агрессор завтра будет в Киеве. Олег, ну, сейчас ситуация, ну, я бы сказал, как тихая радость и громкая грусть у нас. Потому что мы такая риторика оккупанты, мы доказываем долго, что это российские войска, а не бандиты какие-то незаконные. Вот сейчас каким образом, скажите, власть контролирует или нет проведение этого референдума? Нет, власть совершенно не контролирует сегодня Киевская. Централь. А почему? Ну потому что де факто Крым сегодня оккупирован российскими войсками, вместе с банды формированиями, которые там на российских штыках рулят. И я прилетал в Крым на прошлой неделе, меня взяли в заложники, пять часов держали в. Заложнике. Заложниках питалися обміняти мене на так называемого донецького губернатора Губарева. Я им ответил словами Сталіна, коли йому предлагали поміняти Паулюса на сина Якова. Я сказав, що маршала на солдата не міняють. Я готовий обменяться на Януковича. Пускай дадуть Януковича в Україні, я готов їхати в Росію і би там Поэтому Сьогодні де-факто власть центральна Київська Крим не контролює, де юре они пытаются питаються оформити сьогодні на референдумі. Но им ничего не удастся, потому что до юра Крым будет продолжать оставаться украинским, а когда он де-факто станет украинским, это зависит от наших скоординированных действий вместе с международным сообществом. Потому что, понимаете, в чем дело? В 1994 году, когда Россия подписала меморандум и давала гарантии, в том числе неприкосновенности кордонов, границ в обмен на ядерное оружие, сегодня Россия в очередной раз подтвердила правильность выражение Бисмарка, немецкого канцлера известного, да, что э, гарантии слова России не стоит бумаги, на которой она ну, Умом Россию не понять. Так. На самом деле да. мы совершенно понимаем. Но я хочу, чтобы мы разделяли российский народ и российское руководство. Я хочу, вот если нас смотрят россияне, граждане России, где миллионы в том числе выходя с Украины, ребята, российский народ, мы ничего против вас не имеем. Мы считаем, что российский народ это дружественный Украине народ. И мы очень благодарны вам, что вы в России выходите против войны с Украиной. Мы вчера видели и Москва, и другие города России и так дальше, которые поднялись против войны, поднялись против войны с, с Украиной. Но кремлевское нынешнее руководство, люди, которые там сидят, которые. отдают приказы, чтобы два братских народа, русский и украинский, воевали между, между, собой, ну, только шизофреники могут так делать. Потому что нормальные люди никогда не могут отдать приказ воевать с Украиной, чтобы Россия и Украина между собой воевали. Мы во время войны вместе Гитлера били, мы на других фронтах вместе били, всегда были вместе. Сегодня кремлевское руководство и, рассказывает да. о том, что в Киеве фашисты, бандеровцы. Интересно, и как так мы дальше. 9 мая будем делить нашу победу, да? Да, Ольга. совершенно правильно. Поэтому э, я призываю всех граждан России, в которых есть возможность повлиять на вот это ваше руководство. Вы либо заставляете, чтобы они прекращали нашу братоубийственную войну, либо меняйте свою власть, потому что власть у вас совершенно неадекватная. Она вас обманывает, что в Киеве бандиты, бандеровцы, фашисты в Киеве и во всей Украине абсолютно нормальные люди. Мы хотим жить в независимой стране, мы хотим сами решать свои проблемы, и мы просим вас не не надо нам помогать решать наши проблемы российскими штыками и российскими танками, российскими военными и так далее. Так дальше. Русские десантники, которые вчера высадились в Крыму поздно вечером, сделали два заявления. Первое, они приземлились на территории поселка Стрелковое ошибочно. И второе, их задача охрана газоперекачивающей станции Черноморнефтегаза. Об этом вооруженные люди без опознавательных знаков рассказали Стрелковскому сельскому голове Александру Пономареву. Русские военные также отметили, что у них есть информация о подготовке терактов на данный объект. Поэтому они и будут охранять газоперекачивающую станцию, сколько потребуется. Не допустить войны призвали украинские десантники своих российских коллег. Они обратились к ветеранам спецназа с просьбой не доводить до вооруженного противостояния. Как вы прокомментируете эту ситуацию? Я еще раз говорю, что мы мирный народ. Мы никогда ни на кого в нашей истории, украинцы никогда не нападали ни на кого. Но когда к нам приходят, мы всегда обороняемся. Нас 46 миллионов. Миллионы украинских мужчин служили в советской армии. Знают, как держать оружие. И те, кто думает, что очень легко взять Украину, что вот они Марс брошок, бросок, бросок сделайте и за два часа возьмут Киев. Я хочу напомнить историю. Гитлер тоже думал, что он за три месяца Советский Союз. І через три місяці Москва будет лежати у його ног. Чем это закончилось, все знают. Гітлер э, сломал шею. Вот так само те, хто хотят прийти з войной в Україну, вони здесь сломають шею. Да. Миллиони людей я предупреждаю, тех, хто дають преступні прикази, вести войска в Україну. Миллионы українців готові отстаивать независимость і територіальну цілісність України. Миллиони людей готові взяти оружие. Поэтому те, хто дає приказы, имейте в виду, мы не Чечня маленькая. Навіть Чечня героїческая, вы ее не здавали, вы, вы ее купили. Вот те, хто э, российские російські кукловоды отдавали команду воювати з Чечней. Україна не Чечня. В Україні миллионы людей готові воювати за каждый метр своєї землі. І не п'яде своєї землі ми никому не отдадим. И Крим есть, был и будет. Українським в составі України я это гарантую. Мільйони граждан України готові відстаювати територіальну цілость своєї страни. Тому ті, хто дає приступні прикази, пускай очень хорошо подумають, тому що на нас з мечом прийдуть, а меча тут голову і положать. Э, менее, повернемося к засіданням останнього Верховного Совета, Верховної Ради України. Почему так как-то бесцветно они прошли, вот последнее заседание, которое все ожидали каких-то кардинальных, принципиальных решений и мы видели даже, что не все депутаты были на рабочем месте. На самом деле Верховный Совет Украины принял очень правильное решение, правда, запоздалый, но лучше позже, чем никогда. Вот надо было месяц назад, как только в Симферополе начались вот эти сепаратистские движения, надо было рубать этот гордий узел и действовать очень жестко пресекать всякие сепаратистские настроения. Мы распустили Верховный Совет Крыма, Конституционный суд признал неконституционным проведение референдума. Нужно было вот когда только захватили вот эти зеленые человечки, Верховный Совет Крыма и Совет Министров Крыма, нужно было туда десант, Альфу нашу, и задержать сепаратистов, и немедленно ликвидировать и доставить их в Киев. А чья это ответственность? Министерство обороны было? Спецслужб, Министерство обороны, руководство страны. То есть, надо действовать было жестко. Они, наверное, думали, что обойдется все малой кровью. Как мы видим с Путиным, игры плохи. Ну, не дай Бог, пока до крови не дошло. Я образно имею в виду малой кровью что вот побуянять и вернуться назад. Нет, не вернуться. И если мы сейчас не будем жестко, решительно обороняться, если мы не будем предпринимать всех адекватных решений для того, чтобы предупредить большую войну, они, и они не остановятся в Крыму. Захватчики не остановятся в Крыму, я предупреждаю. ихняя цель – это сначала план минимум, это торгнуть от Украины восток, Крым, Крым-Юг, потом Луганск, Донецк, Харьков ось до э, Приднестровья. Вот это план минимум. А план максимум лишить страну Украину независимости. Вот наша задача. Я готов сделать все от меня зависимое. И миллионы граждан Украины готовы сделать все от нас зависимое, чтобы сохранить территориальную целостность, чтобы сохранить суверенитет. То есть, несомненно, провокации, которые мы видели в Донецке, Харькове, Луганске, это звенья одной э, цепи. Послушайте, вам любой выпускник диверсионной школы расскажет. А в Москве таких школ очень много. Вот позвите сюда бывших как их опознать просто? Этих, <говорит> э, э, <возникновение> есть много людей, которые учились в КГБ, в спецслужбах, в спецшколах и так дальше. В любой войне предшествуют провокации. Но наши руководители спецслужб тоже чего-то Совершенно правильно. Поэтому они знают, что в любой войне предшествуют провокации и предшествуют диверсии. Вот эти убийства людей в Харькове и в Донецке, это стопроцентный почерк спецслужб. То есть не могут просто сначала убивать людей, потом показывать фон, картинку для всего мира, что злобные бандеровцы бесчинствуют в Луганске, в Донецке, в Харькове. Потом под разговоры о защите русскоязычного населения вводят войска. Это план, который не нов. Так делал Гитлер. Вспомните, с чего началась Вторая мировая война. Гестаповцы переоделись в форму польских офицеров. Напали на радиостанцию в Гляйвице, убили э, немецких солдат, а потом и Гитлер рассказал на весь мир, что злобные поляки, значит, угрожают независимости Германии. Давайте вспомним Первая чего... мировая началась. Да, давайте вспомним, Гаврила чего Сталин Принцип сделал. Да. Давайте вспомним, чего Сталин начал войну с Финляндией. И войска Ленинградского фронта обстреливали их свои же позиции и рассказывали, что это злобные ну, фильмы. Новое придумать здесь сложно. Да. Поэтому, поэтому то, что сейчас провокация Тем более происходит... удивительно, что мы это допускаем, если мы это все знаем и читаем, то на, как сам, это на самом деле ничего удивительного, потому что граница между Украиной и Россией это дырявая корыто это номинальная граница, а на самом деле за 100 метров от пропускного пункта по полосе, по лесу может пройти кто угодно. Поэтому сейчас надо максимально сконцентрировать усилия на том, чтобы закрыть границы по Черниговской, Сумской, Харьковской областях, Донецка, Луганска, те, что межуют из России. Потому что именно через эти дырявые границы к нам проникают диверсионные группы. И причем, когда я говорю диверсионные группы, это не 5, не 10 человек, это сотни человек. Например, на моем родном Луганске неделю назад захватывали администрацию на 9 марта, на день рождения Шевченко, 200-летие, подняли российский прапор. Из 500 участвующих в захвате областной администрации, 300 это было жителей Ростовской области с российскими паспортами. То есть это сотни диверсантов проникает в нашу страну. Плюс пятая колонна, которая здесь есть, это коммунисты, партия регионов, которые в парламенте не голосуют за решения, которые необходимы для обороноздатності країни, обороноспособності країни. Партія страни партия коммуністів в повному составі депутати партії комуністів в Верховному Советі не проголосували за обращення к Росії з с требованиям війська. Покажіть мені будь-яку другу країну в світі, яка знаходиться в стані воєнного времени, фактично, і щоб парламентська партія не голосувала за виведення військ. с занятой территорией. Понятно, что это коллаборационисты, это предатели, и с ними должен разговор быть короткий. Давайте вспомним историю. Маршал Пэттен во Франции, который служил фашистам, Маршал Квислин в Норвегии, который служил фашистам. Вот у нас точно такие же пятая колонна, поэтому они должны быть запрещены и как минимум удалены от возможности принимать решения и влиять на принятие решений. Я еще раз говорю революция, то есть страна, которая не способна защищаться, она она никому не нужна за нас никто не сделает нашу работу ни международное сообщество ни Европа мы им очень благодарны за поддержку они сегодня действуют достаточно решительно и жестко но если мы сами себя не защитим не только в заявлениях а и в действиях но если мы сами украинцы Украина если мы сами себя не защитим нас никто не защитит Олег ситуация складывается следующая после того как признали недействительным э, и сам нелегитимным Верховный Совет Крыма и Декларацию независимости и, соответственно, все решения. То есть, как дальше будет развиваться ситуация? Получается, что если сегодня проходит референдум, оглашаются его результаты, и наша центральная власть, соответственно, своим решением должна будет принимать меры по освобождению Крыма от... Зеленых Человек или Банк Формирования, то есть, другими словами, нас ставят перед инициативой в наших руках по развязыванию, так сказать, или это, как будет выходить из этой ситуации? Для ситуации? того, чтобы решить крымскую проблему, здесь должен быть комплекс средств политические, дипломатические, экономические, военные, специальные службы, гуманитарные. То есть нельзя говорить, что мы сможем решить эту проблему только если выбьем из зеленых человечков. На самом деле мы их можем выбить. Но мы, украинцы, миролюбивый народ, мы не хотим первыми стрелять, мы не хотим крови. Поэтому пока не исчерпаны все остальные средства, стрелять и воевать это самое последнее средство. И дай бог, чтобы мы к нему не дошли, чтобы мы обошлись теми средствами, которые есть. Что касается экономических. Вот хотят Россия, значит, там верховодить Крыму. Крым получает с Украины газ, воду, электроэнергию. Надо все это отключить. То есть прекратить подачу в Крым э, всего, или подавать по такой цене, чтобы оно им золотое было. И пускай Россия платит по 500 долларов за 1000 кубов газа, який мы поставляем в Россию. Вот они нам дают газ, вот мы по такой же цене в Крым будем поставлять газ. Пускай Россия платит за газ. Представлять пускай... дороже. Значит, или дороже. Пускай Россия платит по 1000 долларов за куб воды, которую мы будем поставлять в Крым. А на 80% Крым э, зависит от нашей пресной воды. Э, то же самое электропроводит. Энергия. Дальше Россия поставляет газ в Европу. Я считаю, что если у нас аннексирована часть территории, надо прекратить поставку газа в Европу, поставку газа российского в Европу, прекратить и все. Либо поднять в сто раз стоимость транзита газа. Пускай Россия платит по 500 долларов, не по 10 долларов, как сегодня Россия платит за транзит тысячи кубометров газа. А пускай платит по 500 долларов за тысячу кубометров транзита. Пускай платят рублем. Может, тогда они чего-то поймут? Долларом. Э, да. Это я так, только на вскидку сказал. Дальше. Спасибо. Нужно ввести визовый режим. Немедленно. Визовый режим, хотя бы на вот это противостояние, хотя бы на 90 дней, как минимум, визовый режим с Россией. Нужно немедленно максимально укрепить границу. В конце концов, траншеи копать, ставить противотанковые заграждения, минные поля и так дальше. То есть, чтобы прекратить проникновение войск и диверсантов в нашу страну, нужно обращаться К международному сообществу, поскольку за последние 4 года Янукович поставил на руководящие должности в армии в спецслужбах, поставил агентов российских спецслужб. Поэтому нужно просить и в американцев, просить в, в, в европейского сообщества, чтобы помогли техникой, помогли инструкторам, экспертами и так дальше. И самое главное, денонсировать немедленно, денонсировать э, соглашение о пребывании Черноморского флота в Крыму. Буквально завтра парламент должен это сделать. Немедленно подавать заявку о вступлении в НАТО, немедленно вступать в Евросоюз, немедленно принимать решение о том, чтобы назад возвращать ядерный статус Украины. Украина имеет возможность за три месяца опять иметь статус ядерной державы. Мы должны обороняться. Это единственный способ сохранить независимость и целостность страны. Спасибо, Олег. Напомню, у нас в гостях был Олег Лешко, народный депутат.